Всім привіт, з вами Святослав, і ми знову продовжуємо п'ятий епізод гри Life History. Закінчили, я нагадую на тому, що ми вбили Хлою. Я не можу пережити, я хочу подивитися, яка друга кінцівка. Якщо Хлою не вбивати, давайте ми скоренько пробіжимося. І подивимося, що в нам буде. І так,

Кто-то долго бежим. First... Первый раз мне завелось какой-то крот, что было друга. Rachel, так, no, no, так, где он и? Я? Тут уже, да? да ждут. уже тут. Итак, давайте. Там we'll okay. все будет добре. Давай. Макс, там ничего, я скажу что-нибудь. Ой, я похоже отрубилась, прости. О, слава богу, больше никто так, больше никогда так не делал, ясно? Клянусь, но этот кошмар был таким реальным, таким страшным. Давайте уже до выбора перейдем. Даже кучу подвести, что ж будет. Это моя буря. Я начала все это. Я причинила все это. Я так часто меняла судьбу, что умудрилась нарушить естественный ход вещей. Все, что я посеяла, это смерть и разрушение. Нифига! Ты была дарована эта сила. Ты ее не просила. Все, что должно было произойти, это закономерно. Только Рэйчел не заслужила такой участи. Но без твоей силы мы даже не нашли бы ее. Пусть и ты сраный повелитель времени, но ты Макс Колфил. Ну, но... выбер. Макс, другого выхода нет. чувство будто я сделаю это снимок тысячи лет назад ты можешь использовать эту фотографию чтобы переметать время ее съемки мне всего лишь придется прошла она нахер нет ни за что сейчас для меня важно только ты Кроме тебя мне никто не нужен. Знаю, ты много раз это доказывала, хоть я этого и не заслужила. Я такая эгоистка. В отличие от моей мамы, ты только посмотри, через что ей пришлось прийти. И она прошла. Она заслужит гораздо большего, чем быть убитой штормом. В закусочной. Даже мой отчим не заслужил смерти. В Аркадии есть только людей, которые заслуживают жизни больше, чем я. Вот сейчас мы и проверим. Не говори так, я не применяю тебя. Это не торги, а что, если просто откладывала неизбежное? Вспомни, сколько раз я почти умирала. Посмотри, что происходит в Аркадии Бей с того момента, как ты спасла меня впервые. Знаю, я геистка, но сейчас впервые я хочу принять свою судьбу, нашу судьбу. Лоя? Макс, на этой неделе ты наконец-то вернулась ко мне. И ты подарила мне свою любовь, свою дружбу. Ты заставила меня улыбаться и смеяться, чего уже сто лет я не делала. Где бы я ни оказалась, неважно в какой реальности, все эти моменты, проведенные с тобой, реальны, и они навсегда останутся нашими. Что бы ты ни выбрала, я знаю, твой выбор будет правильным. Хлоя, я не могу принять это решение. Нет, Макс. Только ты и сможешь. Ну все, давайте выберем. Так, нагадаю, что мы пожертвовали Хлою. А зараз мы пожертвуем Аркад Диэ Бэй. Макс, пора. А нифига, мы уже знали, что зарубать. Правильно, Макс. Все-таки мы свою деваху спасаем. Ну, может, и подружку. Макс, я всегда буду с тобой. Навеки. Класс. Все умрем. то кто нас тоже ураган захватывает, да? Все, капец, Сим. Завалилось, сколько там живые? Тысячу людей, что-то Нормально ради подружки. Так, кто-то выжил в чине, чем этики двое. Ну вот это забегалока. А он той китай. Не? А, нет, тут кит дохлый валяется на крыше. А вон его вот забегала. Ну и кто живой? О, олень. живой. О, видите, с гиги живых. и все же так погано. Хоба! А вон труп я бачу. Труп один пока. А вон там какие-то накрытый труп пешник. Он шел. А вон там шел на балте был. Крути. Ну все, теперь в магазине можно бесплатно затариваться. Все нормально, макс. Все, кінець. Ну що, з вами був Святослав. Кому яка кінцівка більше сподобалася, кажіть, пишіть, не забудьте підписуватись на мій канал. Пальці вверх. Папа!